Здравствуйте, эфир общественного телевидения Приморья продолжает программа «В центре внимания». Это прямой эфир, в студии Виктория Лобецкая. И в первой части программы мы будем говорить о серьезной технической перезагрузке кинотеатра «Владивосток». А далее поговорим о мировой кинематографической премьере «Звуки Владивостока». И автор этого грандиозного проекта находится у нас в студии. Но для начала я представляю моих собеседников. Во-первых, это Антонина Зайцева, менеджер по рекламе кинотеатра «Владивосток». Далее Игорь Уткин, он является специалистом по звуку. И вот, наконец, Мариус Иоанну Элия, автор проекта «Звуки Владивостока», кипрский композитор. Мариус, nice to meet you. Окей, и далее Алина Дмитриенко, она переводчик и как раз будет помогать нам и зрителям общаться и преодолевать этот языковой барьер. Ну что ж, действительно, уважаемые телезрители, сегодня очень интересно у нас прямой эфир и программа. Мы говорим о звуках Владивостока и как раз, как озвучила Антонина, первые 5 телезрителей, которые дозвонятся к нам на телефон прямой эфир 221 40 19, получат, первые 5 телезрителей, дозвонившихся к нам в прямой эфир, получат бесплатные билеты на закрытый показ кинопремьеры 19 декабря «Звуки Владивостока». Что это за проект? И Мариус нам, конечно, расскажет. А пока я адресую свой первый вопрос все-таки Антонина. Такой проект, подобные невозможны были бы, если бы вы не взялись вовремя за серьезную техническую перезагрузку кинотеатра «Владивосток». Вот для начала просто расскажите, в связи с чем вы решили пуститься во все эти технические очень сложные дела, и там большая работа у вас проделана. На самом деле, да, Виктория, работа сейчас проходит глобальная. Ну, а началось это все с банального. Мы очень давно хотели обновить кинотеатр, потому что ничего не стоит на месте. Все идет вперед, как мы понимаем. Но задумывались изначально об обновлении только 3D-системы, потому что кино, кинозритель, ну, вы понимаете, то есть это именно визуально. И после очень много прочитав и после больших обсуждений, мы все-таки остановились на уникальной звуковой системе Dolby Atmos. Это звук будущего, это звук, который погрузит человека в реальность. Это уникально в нашем городе, это непередаваемо и неописуемо. Конечно, у нас есть технический специалист, он более технически это все расскажет. Ну, как бы, собственно говоря, именно это ждет Dolby Atmos — это основное, чем вы просто поразите своего зрителя, многочисленного зрителя, который ходит в кинотеатр Владивосток не только потому, что там премьеры мировые кинолент, как российского, так и отечественного производства, но еще и огромное количество различных мероприятий. Этим и притягивает кинотеатр Владивосток. Ну, на самом деле, да, у нас постоянно проходят мероприятия от банальных премьер кино, от участия. У нас есть очень много партнеров, которые нам всегда помогают. И от Дед Морозов, кстати, у нас будет буквально не скоро установлен ящик для писем для деток, которые они смогут Дедушке Морозу непосредственно адресовать, до кинопремьер, участия таких вот мировых звезд, как Мариус, конечно, да. То есть у нас просто сама по себе аудитория более семейная, и мы стараемся именно окружить вот этим вот заботой, чтобы комфортно было нашим зрителям. Благодарю, Антонина. Ну что ж, Игорь, присоединяйтесь, пожалуйста, к нам, потому что нам нужно еще и предоставить слово Мариусу, который нам расскажет о своем грандиозном проекте «Звуки Владивостока». Но его реализовать было бы невозможно, если бы не та самая система новейшего стандарта звука. Вы сейчас можете меня и поправить, если я как-то неправильно терминологию говорю. Dolby Atmos. Так что это такое? Ну, в принципе, как все мы привыкли уже, наверное, видеть трехмерное изображение, но до сих пор в нашем городе был звук только в одной плоскости. Atmos позволяет услышать его как раз в трехмерном, как сказать, в более естественном для нас, как мы привыкли слышать вот все вот это. Тем более фильмы, допустим, о звуках Владивостока мы должны воспринять вот именно как бы с тем естеством, которое не может нам передать обычное стерео. Хорошо, Игорь, сейчас мы, наверное, запустим первый наш небольшой видеоролик, в котором как раз пойдет еще более подробный рассказ об этой системе нового звучания. Итак, пожалуйста, смотрим, а потом возвращаемся в студию, обсуждаем и переходим к звукам Владивостока, тому самому проекту, с которым приехал в Владивосток Мариус. Итак, смотрим ролик.
Сейчас вы слушаете звук в кино, каким он был раньше. Мы привыкли воспринимать его именно так и не замечаем, что это всего лишь часть настоящего звука. А может ли звук быть невероятным? Более того, может ли звук быть захватывающим, осязаемым, подлинным? Может ли звук быть более глубоким и более объемным? Несомненно, может, ведь Dolby Atmos обеспечивает уникальное звучание. Благодаря Dolby Atmos звук может предельно точно перемещаться в любую точку кинотеатра. Dolby Atmos позволяет слышать не только горизонтальное направление источника звука, но и вертикальное, не пропуская ни одного нюанса. Сегодня вы можете наслаждаться звуком в полном объеме. Dolby Atmos – мир безупречного звука. Ну что ж, очень симпатичный, такой достаточно динамичный ролик про новую систему звучания, которая будет установлена уже практически на финишной прямой в кинотеатре «Владивосток». Очень презентационный ролик. Уважаемые телезрители, я напоминаю, что мы сегодня как раз в студии прямого эфира программы в центре внимания и обсуждаем серьезные технические новинки, которые появятся в кинотеатре «Владивосток». Вот про Dolby Atmos мы сейчас говорим, далее еще узнаем. Напоминаю, что в студии прямого эфира находится известный кипрский композитор Мариус Иоанну Эле. Он приехал к нам со своим проектом, который обязательно покажет во Владивостоке. Он называется «Звуки Владивостока». И напоминаю, что те, кто дозвонится в программу нашу по телефону 221 40 19, первые 5 человек получат бесплатно билеты на закрытый показ 19 декабря как раз мирового проекта «Звуки Владивостока». Ну что ж, Игорь, мы посмотрели действительно очень интересный ролик. Даже вот так визуально я понимаю, что не передается вся та уникальность звука, но тем не менее, все-таки что получит зритель? Вообще, что вы получили, какое впечатление, какими эмоциями зарядились, когда первый раз столкнулись с этой системой? Ну, слова это мало. На самом деле, как говорится, приходите и услышите. Это однозначно, потому что рассказывать можно многому, можно верить, не верить, но не послушав самому, это никогда не понять. Вот. Ну, одно могу сказать, что все-таки то количество акустических систем, которые будут установлены в этом зале, они позволяют намного естественно и красиво услышать все эти звуки и, ну, как сказать, еще можно. Вы знаете, у нас же есть еще один графический ролик, он совершенно небольшой, как раз он покажет, как будут расстановлены динамики, с помощью которых как раз и вот это вот все ощущение и появится. Пожалуйста, прошу режиссера сейчас нам показать еще один небольшой материал. Ну вот как раз телезрители могли видеть все то, о чем вы и говорили, что звук он везде, слева, справа, сверху, снизу. Ну, здесь была показана малая часть, на самом деле в кинотеатре «Владивосток» будет установлена раза в 3 больше, чем здесь на этом ролике было. Вот, поэтому сам эффект должен быть более красивым, нежели чем сейчас можно ощутить в залах подобных. Вот. Но такого нет ни в одном кинотеатре города, насколько я понимаю. В данный момент это первый как бы шаг. Решились вот... Ну да. Решился кинотеатр «Владивосток». Да, и... Отлично.
Хорошо, надо приходить и слушать, но тем не менее, вы уже приоткрыли завесу тайны и объяснили своим языком, насколько будет интересно и все изменится. Мариус, переходим к вам. «Звуки Владивостока». Вы приехали с этим проектом. Он очень интересный, уникальный, учитывая, что на счету у вас уже не одна новинка, и мировые критики признают вас выдающимся композитором современности. Алина, ну вот, пожалуйста, переводите. И вопрос к Марио. Вообще, почему Владивосток? Почему его звуки? Чем привлек наш город? As you're like very popular and famous composer of the world, you've got you've done a lot of projects. So why it was Vladivostok? Why did you choose it? Because I feel now there is nowhere else similar like here. Здесь нет места похожего на Владивосток. То есть Владивосток в каком-то смысле уникальный. And to me there is still the question, is here the place where something completely new will happen in the future, or is it an end of the world? И для себя я сам до сих пор задаю себе вопрос, что же здесь происходит? Такое чувство, что это же край света. And I think historically, culturally, visually, and of course acoustically, it is something that I have experienced here and nowhere else. И, конечно же, past experiences. Конечно же, исторически, культурно сложилось так, что здесь, как акустически, музыкально, здесь есть свой опыт, которого нет нигде больше на планете. And not least, the people here are, for me, very inspiring. Да, ну и, конечно же, очень душевные люди здесь. Окей. Как долго шла работа над проектом? Ведь снимали в разные времена года, насколько я понимаю, и процесс-то очень трудоемкий. Что запомнилось? How long did it take? Because, as she knows, it was made in different seasons. Yes. And what was the main thing which you remember? Which amused you? Yeah, how long did it take? Yes. And what was the specific thing of it? Well, it took in total approximately 1 year from the designing of the concept to the implementation, to the production and to the post-production. Для всего продакшена вообще все вместе это заняло практически год. And the second question was? It was what amused you the most? Maybe amused, it's, I would say, what was lifetime experience. And of course, to come face to face with the Siberian tiger on the one hand. On the other hand, it was when I was trying in beginning of March to record the Pacific Ocean, actually the Japan Sea. And I was not aware of the ice, and I felt in the water, so I felt like I couldn't feel anything, and maybe giving my life for just taking the real sound, and this happened to be here in the lighthouse area. В общем, с одной стороны, это, конечно же, когда я встретился лицом к лицу с сибирским тигром, но с другой стороны, возможно, когда я записывал «Звук океана» в марте, море было еще покрыто льдом, и я провалился. То есть была поставлена на кону моя жизнь, пока я записывал звук Тихого океана, точнее Японского моря. Без приключений не обошлось. Очень интересно слушать вас. Но у нас есть небольшой ролик, как раз такой 20-секундный, но тем не менее я предлагаю нашим телезрителям посмотреть небольшой тизер из будущего проекта, который зрители Владивостока увидят на закрытом показе в кинотеатре Владивосток 19 декабря. Смотрим. Вот такой небольшой тизер из вашего проекта, Марио. Скажите, а как много музыкантов принимало участие в этом вашем проекте? И вот мне интересно, есть ли какой-то определенный звук у Владивостока? Вы сами его выловили? Что это? Шум моря, шум ветра, шум воды, дождя? Все-таки мы морской город. А может быть,
писк, крик какой-нибудь чайки? Ну, про музыкантов сначала, а потом про звук. So the first question is how many musicians participate in your project? Yes. And the second question is what was like the main for you sound of Vladivostok? Was it the sound of the sea, or maybe the rain, or maybe the wind? Yes. Up to 350 musicians took part in the project. There were 8 conductors, 13 ensembles from orchestra, symphony orchestra to various formations of choirs, then instruments like a theremin or some rapper and someone playing with wood in his tiny Soviet remembers apartment. То есть в проекте приняло участие более 300 музыкантов от различных ансамблей, маленьких хоров, различные инструменты, даже с советских времен. And what's the idea behind Sound of Vladivostok is to use the entire city as a stage, and a stage in the sense that the musicians perform. So you have, for example, the Philharmonic, you have the Pushkin Theater, and various other theaters and spots. And at the same time, these spots are the places where you hear the city. So it's the voice of the city. And you have these different dimensions which they come together in Sound of Vladivostok. Вообще идея сама проекта — это записать звук всего города. То есть различные площадки есть во Владивостоке, как Пушкинский театр, как Филармония. И можно сказать то, что они и есть звук Владивостока. То есть сам город — это сцена. И все вот эти площадки, все театры, они участвуют как бы в общем звуке города. And about the sounds that were very maybe powerful, I would say, on the mound of Holodilnik, there are these historic cannons which they are rusted, and we were there at 5 in the morning, and it was not even before the light came out, and we were waiting, and suddenly it was full of in a way smoke and like everything white, and you felt like you are on another dimension. And then you could hardly see when we turned the cannons and we recorded them from the inside. It was really a three-dimensional situation, and at the same time a very experienced atmosphere concerning the visual. And I think that's why the whole project suits very well to our collaboration with the Kino Theater and this Dolby Atmos technology, which I think is the best possibility to show Sound of Vladivostok, this new technological advances, and of course to inaugurate Kino Theater with this project. It is something that we are very excited of and very thankful to Kino Theater, of course, Vladivostok. Алина. Вот, получается, наверное, самый такой мощный звук, который услышали ребята, был на сопке «Холодильник». Они записывали его в 5 утра, когда еще не взошло солнце. То есть весь этот туман вокруг, вот эти вот заброшенные различные колонны. То есть это создавало особенную атмосферу, и все это так отлично сложилось со звуком и как бы с картинкой, которую они видели. И, разумеется, мы очень благодарны кинотеатру «Владивосток», что с новой их акустической системой это передастся намного лучше. Хорошо. Мариус, благодарю ответы за вопросы. Алина, спасибо за перевод. Мы еще вернемся к Мариусу, обязательно побеседуем. Думаю, время у нас останется. А пока все-таки вопрос адресую к вам. Антонина, помимо Dolby Atmos, этой системе мы посвятили достаточное количество в нашей программе, есть у вас еще некоторые технические навороты, привороты, которые вы как раз сейчас активно используете. Да, но мы все-таки кинотеатр, как бы звук, это очень хорошо, но картинка, без нее никуда. Помимо установки Dolby Atmos, который я просто секундочку на него опять переключусь, что это не просто, чтобы зрители наши понимали, что это мы не просто взяли и поставили, что после того, как Игорь с кучей специалистов, с огромным количеством, они это все поставят, приезжает специальный специалист Dolby, который это все проверяет, измеряет, и только тогда присваивается кинотеатру именно, именно у нас Dolby Atmos. Без этого никак, то есть это очень-очень-очень большая такая работа. Помимо этого у нас идет полным ходом замена 3D-системы, у нас она будет очень крутая, яркая картинка, сочная, 3D-система круговой поляризации, прям, классная. Замена серебряных на обычные экраны мы меняем на серебряные, а в большом зале, там, где будет Dolby Atmos, мы еще его и увеличили максимально.
То есть в общей сложности вот этот вот окутывающий звук, эта картинка, 3D-система, новые очки, ну я не знаю, кто останется равнодушным. Уважаемый зритель, ну обратите внимание, как вкусно рассказывает о всех этих технических изменениях Антонина, и уже прям хочется вот прямо сейчас провести эфир и уже отправиться на какой-то там супер закрытый показ для нас. На самом деле разница будет колоссальная, и я вот, ну, не знаю, мне кажется, что это поймет каждый. То есть не только надо обладать чутким слухом, просто люди поймут разницу, когда крошечка падает не просто бубух, а когда она падает, раскалывается, и ты понимаешь, что происходит с этой крошечкой во время падения за счет звука. Игорь, это так? Да, это так. Особенно... А еще про поляризацию, пожалуйста. Да. Нет. Я после слов Мариуша понял, что теперь к звукам Владивостока добавится кинотеатр Владивосток с его звуками трехмерными, и я надеюсь, всем это очень понравится и будет здорово. Вот. В общем-то, слов-то особо больше нету. Нужно приходить и слушать это. Хорошо, уважаемые телезрители, я напоминаю, что «Звуки Владивостока» — тот самый проект, о котором рассказывал продолжительное время наш гость, мировая звезда, кипрский композитор Мариус Иоанн Элия. Закрытый показ состоится 19 декабря в кинотеатре «Владивосток». Пожалуйста, 5 телезрителей, если вы уже дозвонились, то вы получаете бесплатные билеты именно на этот закрытый показ. Кто не дозвонился, пожалуйста, у вас еще есть время. Телефон 221 40 19. Ну что ж, все-таки еще остался неотвеченным вопрос, не получила я ответа на свой вопрос по поводу звуков Владивостока. Вот для Мариуса все-таки, который провел грандиозную работу со своим коллективом на территории нашей приморской столицы, какие звуки Владивостока? Это все-таки море, это все-таки наша стихия, или, может быть, крики птиц, чайки? Very interesting, like what exactly is sound of Vladivostok? Is it just like a sound of the sea, or maybe it's just a scream of the birds? I think it's a mosaic of various sounds, and to perceive this mosaic as a polyphony, as a kind of symphony of the orchestra, and to listen, not hear what is happening around us, and at the same time to combine this with music. Because I would like to underline that sound of Vladivostok is not only sounds of the city, of humans, it's also a music that is behind. And music merges harmonically with all these sounds. And this was the goal of the whole project, to create a mosaic of all these elements. And it's like the city, when you see it from a map, it's all single points that they all together make Vladivostok, the city of Vladivostok. And the sound of Vladivostok is exactly, in a way, similar to this approach. Mm-hmm. То есть вообще звук Владивостока — это мозаика различных звуков. То есть начиная от моря, заканчивая криками чаек. То есть вообще сама идея проекта — это именно вот коллаборация всех этих звуков. То есть тут главное не просто услышать, а именно слушать. То есть главный проект вообще показать вот все, что вместе. То есть всю симфонию города. И таким образом открывается наш уникальный, интересный, как с точки зрения культуры, истории, географического положения Владивосток, Тихоокеанская окраина нашей огромной страны. Ну что ж, остается меньше минуты. Мариус, я вас благодарю большое. Спасибо, Алина, за перевод. Нам все ясно и понятно. Нужно двигаться в кинотеатр Владивосток, чтобы услышать наконец-то звуки того самого города. Меньше минуты. Антонина, вот в каком сейчас вы режиме работаете? Что еще осталось незавершенным, или все уже практически там сдуваете пылинки? Мы в круглосуточном режиме, но максимально быстро планируем открыться. Вот 19 числа мы уже будем готовы к открытию. Поэтому, дорогие зрители, телезрители, вы можете звонить, бронировать билеты на 20 или 21 число. Это показ будет для зрителей, и вы услышите вот саму совокупность нашего проекта, все, что вложили мы, и колоссальную работу Мариуса. Спасибо всем гостям в студии. Благодарю Мариус, Игоря, Антонина, Алина. Спасибо всем, уважаемые телезрители. Вы понимаете, что в кинотеатре Владивосток происходят очень серьезные вещи. Техническое перевооружение мы рассказали. Dolby Atmos появится, и звуки Владивостока. Первый грандиозный премьерный показ состоится 19 декабря. Спасибо и всего доброго.